С давних времен известен простой и эффективный способ помочь организму очиститься от холодного ЦИ – метод принудительного чихания. Для этого нужно взять обычную гигиеническую салфетку, разорвать ее вертикально и скрутить из нее 2 достаточно прочных и твердых шнура. Одновременно вставить их в ноздри и осторожно продвинуть вглубь, к верхней стенке носовых пазух, пощекотать немного. Так мы вызовем чихание. Это получится особенно легко, если вы уже простужены. Чем сильнее поражение холодом, тем легче и больше вы будете чихать. После нескольких чиханий в голове прояснится, выступит пот. Помните, с чиханием и потом тело освобождается от холодного ЦИ. Эффективен этот простой способ не только при простуде. Многие люди страдают от аллергического насморка, сенная лихорадка, повышенная реакция на пыльцу растений. Это результат накопленного в организме холода из-за неправильного лечения простудных заболеваний в прошлом. Если использовать метод принудительного чихания и одновременно помочь организму изнутри, принимая готовые лекарственные препараты для повышения иммунитета, такие, например, как буджун и цивань, лювей дихуанвань, можно избавиться от корня этой неприятной болезни. Кроме того, китайская медицина считает, что легкие и толстый кишечник – парные органы, которые оказывают влияние друг на друга. Если возникает блокирование движения ЦИ в легких, это сказывается на работе толстого кишечника, ослабляет способность кишечника продвигать каловые массы. Метод принудительного чихания освобождает ЦИ легких, увеличивает ЦИ толстого кишечника, что решает проблему запоров. Еще более странным может показаться то, что по теории 5 элементов легкие относятся к элементу металл, почки к элементу вода. Металл порождает воду, и многие мужчины методом принудительного чихания совершенно неожиданно для себя избавились от такой неприятной проблемы, как преждевременная эякуляция. Механизм этой связи мне самому не до конца понятен. Тут необходимы дальнейшие исследования. От простуды можно избавиться без врачей. Как-то я предложил этот метод женщине, в организме которой скопилось очень много холода, но она решила, что метод слишком простой и не стала к нему прибегать. Вместо этого предпочла пропить курс лекарственных отваров из китайской аптеки. Тогда один из наших известных телеведущих сказал мне: «Получается, что вы зря раскрыли один из секретных рецептов китайской медицины». На что я возразил: «Никто не хочет искать драгоценности в куче осколков и мусора, даже волшебные секреты». 12-летний сын моего друга успешно сдал экзамены на 2-ю степень средней школы. Друг пришел поблагодарить меня за то, что я помог мальчику избавиться от простуды, которая постоянно мучила ребенка на протяжении нескольких лет. У мальчика здоровье было не очень крепким. Он постоянно простужался, чуть ли не ежемесячно пропускал несколько дней в школе по причине болезни. Это негативно сказывалось на его успеваемости. Друг очень переживал по этому поводу. Мальчик постоянно потел, а стоило попасть под ветер — опять простуда. Я предложил пропить китайские лекарства, но отец сказал, что пили, не помогло. Тут я обратил внимание, что мальчик потягивает сок через соломинку. Попросил у него соломинку. Ножницами вырезал из нее 2 тонкие полоски длиной около 15 сантиметров, примерно в 1 мм шириной на конце и около 3 мм у основания. Сказал мальчику: «Вручаю тебе ценный инструмент для твоего здоровья и хорошей учебы. Не потеряй. Как только почувствуешь, что тебя продуло и начинается простуда, заложен нос, чихание, возьми эти полоски и вставь одновременно в обе ноздри. Поверти их осторожно в носу, сразу начнешь чихать. Продолжай вызывать чихание до тех пор, пока, сколько ни верти, чихать не получится. Это будет означать, что ты вывел наружу весь холод. В это время на лбу может выступить пот, и с этим потом простуда покинет твой организм». Мальчик аккуратно сложил полоски и соломинки в пенал и послушно использовал их при первых признаках надвигающейся простуды и стал болеть куда реже. Я как-то написал целую статью об этом методе принудительного чихания, но уверен, что немногие приняли его на вооружение.
Как-то в своем блоге я предложил одной женщине, которая жаловалась на скопление холода в организме, воспользоваться этим простым методом. Но она сказала, что как-то все это слишком просто и неубедительно. Ну что ж, насильно мил не будешь, а метод на самом деле замечательный и эффективный. Наступило лето. Во многих помещениях включили кондиционеры, и всех нас подстерегает простуда, а эти тонкие соломинки или бумажные жгутики из салфеток способны уберечь нас от болезней. Только не забывайте, соломинки непременно должны быть тонкими и достаточно мягкими, стенки носа легко поранить, особенно у детей. Мы привыкли считать, что эффективными могут быть только сложные способы, что только то, что дается с трудом и дорого стоит, реально действенно. Но не зря сказано: истина в простоте.